Альхамдулиллах. Ярхамукиллах. Что мне нужно ответить? Я все время забываю. Смотри, тебе нужно ответить яхдини ва яхдикиллах ва юслиху балик. Поняла. А если чихнувший и ответивший ему были мужчины, то как они должны отвечать? Если чихнувшим был мужчина, то ему говорят ярхамукаллах. И если тот, кто ему это сказал, тоже был мужчина, то он ему отвечает яхдини ва яхдикаллах ва юслиху балик. Баракаллаху фик. Обязательно сохраню и выучу.